Нурсултон Розыбаев асоси карта жан қаладыган UFC Fight Night 241 турнирнинг толық карда чықты. Ва бу жанни қайырдан жолли эфир көріш мүмкінлігі. Ва жан соғат нечіде деген әккаларым үчін батчасыны шу видеода біліп оласызлар. Ассалому алейкум, Шумбола ТВ каналының қадды балан қадырдыған әккалары. Әккаларым сізлар үчін бомба видеоролик теорадым шу кішкене мехнатымызды қадырлаган холды. Шу видеороликімізге бір дона лайк басып қойын. Халханыз каналымызға абуна болмаған болсаңыз, пайтсесе билан қоңырақ түймесін басып қойын. Ха, айтқанча, видеороликімізге лайк басыш мутлақо бепул. Хабарыңыз бор, 31 март күні АҚШ-ның Atlantic City шаһрында UFC Fight Night 241 турнирі өткізіледі. Оқшомның марказий жанги аёллар ортасында ең еңгіл вазын тойфасында Эйрин ва Маннон ортасында кечады. Біз үчін ахамиятлисі турнир дойрасыда орта вазын тойфасында өзбекстанлік аралаш якка күраш устасы Нурсултон Розыбаев хам жанг қалады. Асосий карта ташкил етіладган жанда унга америкалик Седрик Дюма рақибик қалады. Еслатып отамыз, Нурсултон Розыбаев UFC-дагі өзінің дебют жангіні бразилиялік Бруно Феррераның муддатынан олдын мағлуб еткен еді. 28 yoshlik Sedrik Dumas uchun bu UFC-dagi 4-chi jangi bo'ladi. U avvalgi 3 ta jangda 2 ta g'alaba va 1 mag'lubiyatni qayd etgan. Oxirgi jangini 2023-yilning oktyabrida Abu Azaytarga qarshi o'tkazgan Sedrik Dumas ochkolo hisobiga ko'ra g'alaba qozongan edi. Hammani qiziqtirgan savolga ham yetib keldik. Bu jang soat nechida va jangni qayerdan jonli efir ko'ramiz degan akalarim diqqat bilan eshitamiz. Janglar O'zbekiston vaqti bilan 31 mart kuni kechasi soat 1:00 dan so'ng start oladi. Hamyurtimiz Nursulton Ro'ziboyevning jangi taxminan erta tong soat 5:00 dan so'ng boshlanishi kutilmoqda. A Moskva vaqti bilan esa 30 mart kuni kechasi 23:00 dan so'ng janglar start oladi. Endi esa bu jangni qayerdan jonli efir ko'ramiz deb o'ylanib o'tirgan akalarim o'ylanishga hojat yo'q. Ekraningizda ko'rib turgan Telegram manzilimizda biz sizlar uchun bepul jonli efir olib beramiz. Telegram manzilimizga hoziroq qo'shiling va biz bilan birgalikda hamyurtimiz Nursulton Ro'ziboyevning jangini biz bilan birgalikda jonli efirda mazza qilib tomosha qiling. Telegram manzilimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun hozirni o'zidayoq qo'shilib qo'ying. Shumbola TV kanalining qaddi balan qadrdon akalari nima deb o'ylaysizlar? Hamyurtimiz Nursulton Ro'ziboyevning Sedrik Dumasga qarshi jangida kimda ustuvorlik ko'proq bo'ladi? O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun o'ta muhim. Akalarim, qani hamyurtimiz Nursulton Ro'ziboyevni qo'llab-quvvatlab olg'a Nursulton yoki olg'a O'zbekiston deb kommentariyada yozib qoldiring va bitta moshli like bosib qo'ying. Aziz va qadrli obunachilarim, bo'lganda ham hamyurtimiz Nursulton Ro'ziboyevga omad tilagan holda videorolikimizni yakunlasak. Agar sizga videorolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, Nursulton Ro'ziboyevning zarbasi kabi bitta moshli like bosib qo'ying. Hali xonus kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, pushtsa bilan qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Bilamizki, kanalimizda sportga qiziqadigan akalarimiz juda ko'p. Sizlarga ishonchli bo'lgan omad silkasini kommentariyada qoldirdim. Kommentariyadagi silka orqali o'tib bir qancha sport o'yinlaridan momaygina pul ishlab oling. Saytga o'tib ro'yxatdan o'ting va sizga va'da qilingan 3 million so'mgacha bonusni qo'lga kiriting. Астана, Нурсултан Розыбаев против Ислама Ишаева, бразильское джиу-джитсу против грэпплинга и кикбоксинга. Ну что, поехали. Первый раунд. Последние указания от рефери прозвучали. Нельзя наносить удары по затылку. Внимательно слушать команды рефери. Стандартные слова, которые говорит рефери. И что, начали? Да, поединок начался. Первый раунд. Но мы видим, что немножко повыше Розыбаев, тем не менее, сам он решил сейчас попытаться пройти в ноги. Зацепился, да, пытается перевести бой. Партер защищается, защищается Ишаев. Еще одна попытка от Розыбаева пройти в одну ногу. И вот здесь хороший удар Ишаев, колено. Да, колено начал подключать. Отдает шею боец из города Ташкент, Узбекистан. И что? Смог вытащить ее, смог вытащить, и теперь бразильское джиу-джитсу будет работать против грэпплинга, который обладает Ислам Юшаев. Мы все болеем за бойца, представляющий клуб «Беркут», представляющий Российскую Федерацию во всех международных боях. Я думаю, мы на стороне России. Но в первую очередь мы хотим, чтобы был достойный поединок, но пока мы видим, что поединок неплохой сверху оказывается. Нурсултан Розыбаев пытается оторваться и пытается навыки грэпплинга показать нам Ислам Ишаев. Ну, пока лишь Ишаев сковывает своего соперника. Мы видим, что защищается. Розыбоев тоже не пытается выйти на какой-то удушающий или болевой, атакует руками. Но на добивание он выходит. Да, пытается атаковать. Тем не менее, была прижата одна у него рука. Но все равно сумел нанести несколько ударов. И выйти на боковой контроль. Да, вот сейчас выходит на боковой контроль.
россиянину на север-юг выйти, но не получилось. Мишаев все-таки. Хорошо, смог подняться, Ислам Мишаев, и уже он сверху находится. Посмотрим, как защищается Рузибоев. Да, теперь на спине находится Рузибоев. И вот сейчас с ковалом движение Ешаева, тем не менее. Хорошее добивание, корпус, руку. Голова еще раз повторяет, да, работает Ешаев. По этажам Ешаев. Еще одна попытка. Надо быть внимательным, ни в коем случае не дать закинуть ноги Рузибоеву, раз он владеет бразильским джиу-джитсу и знаком, значит, и с удушающими приемами, и с болевыми. Но все делает правильно чеченский боец. Потихонечку отжимается, не пускает его Рузибаев. Ну, пока плотно прижат сам Ислам к сопернику. Не пытается оттянуться он для удара. Вот сейчас несколько ударов. Ищет положение, да, нормальное положение. Он еще и умудряется защищаться. Ну, пытается, не, наверное, отдышаться немножко тоже, восстановить силы. И почувствовать своего соперника. Плотно прижимает Ешаев к сопернику. И вот здесь схватил руки Рузибоев. Сковал движение. Ну да, и что и следовало ожидать. Рефери останавливает поединок, и бойцы поднимаются в стойку. Да, возобновляется поединок в стойке. Ну что, не жмут руки друг другу. Напряжение огромное. Каждый хочет победить, и никто не хочет рисковать. Правой прямой кидает наш гость. Да, но тут же Ешаев попытался реваншироваться. Пошел в атаку, нанес несколько хороших ударов. Еще только первый раунд. Ну что, нужно Ешаеву попытаться самому поработать, перевести бой в партер. Ничего страшного пока нету у Нурсултана Разибаева. Вот пытается захватить руку. Ну и тейкдаун удается Ешаеву. Тем не менее, там Рузибоев попытался сейчас выйти на болевой. Да, да. Забрать руку, но контролирует позицию Ислам. Да, не просто с этой позиции сейчас Ешаеву, вернее Рузибоеву, вытянуть руку. Мы видим, что Ешаев показал, что все в порядке своим секундантом. И снова поединок приостановлен, возобновляется он в стойке. Чуть больше 30 секунд до окончания первого раунда. Достаточно ровный поединок. Но так уверенно себя чувствует Нурсултан Разибоев. Прям видно, что приехал побеждать, а не просто выйти и отработать. Начинает включать удары двойки Ислам Ешаев. Да, но вот Разибоев правильно очень правую руку. Уже несколько раз пытался у него включить, и все-таки дошла до цели. 10 секунд остается до конца. Добавляет колени Ешаев. Ну что, достаточно напряженно прошел первый раунд. Ну что, рефери в очередной раз демонстрирует свои профессиональные качества, правильные качества. Вытирает он бойцов, чтобы не было лишних проблем, чтобы не были скользкими. Ну и бой продолжается. Хотя, конечно, друг друга, все руки, отмечают, второй раунд. С каждой минутой все сложнее. Опасно с разворота вот так наносит удар Рузибоев. Хороший удар был сейчас у Рузибоева. Пытается работать первым номером Ислам Ешаев. Ну ему и подсказывает секундант, и работай сам. Бэкфист, вернее, его попытка. Тут надо наказывать, тут надо нашего гостя наказывать. После таких промахов надо идти вперед. Ну, выжидает пока Ешаев более удачного момента. Вот есть попадание от Ешаева, молодец, идет вперед. Зацепил он сразу ноги Рузибоева. Перевел бой в партер, отдал руку, надо терпеть, надо вытаскивать руку. Да, быть болевой. Внимательным. Продолжает Рузибоев тянуть руку, выхватывается, выходит с этого положения, и уже он начинает доминировать. Очень на данной позиции, да, уже работает боковым контролем и добиванием. Фулмаунт от Рузибоева, и сейчас Ешаев в тяжелом положении, надо сбрасывать своего соперника. Тем не менее, глухая защита
Нужна активная защита сейчас Юшаеву, иначе поединок может быть остановлен. Всеми силами пытается защищаться. Пропускает и вырваться удары, с этой Юшаев, позиции. Да, ой, тяжелое Юшаев, попадание. Но попадание есть, и, к сожалению, мы видим, что хорошо работает на добивании Нурсултан Розебоев. Да, очень уверенно работает Розебоев, но пока не очень акцентирован. Ну, все, тем я не думаю, менее, вот сейчас рефери вмешается, если поединок... Последний шанс дает рефери. Будет продолжаться в таком же темпе. Юшаеву. Очень внимательно рефери следит за состоянием Юшаева. Пытается Юшаев огрызаться, показать активную защиту, тем не менее... Ударов слишком пропускает. Мало, а пропускает слишком много. Не, надо беречь бойца, надо останавливать. Поединок уже ничего не может сделать в данном эпизоде Ислам Юшаев. И переворачивается, отдает шею. Может быть, небольшая попытка передышка будет, но отдает шею настоящему борцу, представителю джиу-джитсу. Да, наверное, не отпустят Розебоев оппонента. Тем более, после таких сдача. Сильных пропущенных ударов, большому сожалению, Ислам Юшаев проигрывает данный поединок достойному бойцу, серьезному бойцу Нурсултану Розебоеву. Но мы пожелаем Исламу Юшаеву дальнейших побед. Он боец волевой, боец хороший. Хороший первый раунд провел и неплохо начал второй раунд. Но вот ну что, это и доказывает, что организаторы настроены, чтобы соперники были достойны своих оппонентов. И Ислам Юшаев получил себе достойного соперника из Узбекистана, Нурсултана Розебоева, где, к сожалению, проиграл. Но, я думаю, это временно, и эта победа его не поломает, а даст ему мотивацию продолжать и выигрывать в дальнейших боях.